21 веке люди сильно отошли от природы, особенно жители больших городов. Офисная работа и домашние проблемы – вот что составляет основу жизни большинства. Иногда стоит оторвать взгляд от компьютера и скучных бумаг и посмотреть на сочные краски цветка на рабочем столе, полюбоваться нежными тонами кусочка неба за окном. Но это так, совет на каждый день. А прямо сейчас вы увидите дом уважаемого жителя нашего города, который, очень отличается от многих домов не только в городе Саки. На протяжении 20 лет Юрий Георгиевич Храпаченко вместе со своей женой Ольгой Евгеньевной создал вот такую живописную оранжерею и живой уголок по причине огромной любви к природе. А началось все давным-давно с покупки этой когда-то совсем крошечной финиковой пальмы. И вот она начала расти. У нас было, мы построили маленькую такую оранжерейку еще со стеклянными окнами, все. Но невозможно. Она стала расти. И вот начали строить вот эту вот оранжерею ради этой пальмы. А потом, как говорится, пошло-поехало. Семья стала приобретать растения где только можно. Даже привозили из Никитского ботанического сада. Об одном из многочисленных живых украшений под названием бугенвилия нам рассказала Ольга Евгеньевна. Вот увидели в одной конторе в Симферополе. Прямо в горшке росло дерево. Не дерево, а цветок такой. Его попросили, у них приобрели. И когда вот посадили его в землю, вот он вырос до такого состояния, как дерево, и он цветет круглый год такими сиреневыми цветами, вот там наверху, если вы видите. Особый уход за ним не нужен. Можно просто круглый год любоваться сочными зелеными листочками и нежно-сиреневыми цветами. Нужно отметить, что в оранжерее совсем не тихо. Здесь мелодично струится вода и щебечут попугаи. Они с любопытством смотрели на нежданных гостей, а некоторые даже продемонстрировали концертные номера. Красоту оранжереи дополняют многочисленные статуэтки. Все знают, что увлечение моего мужа вот этим. Они ему сюда в оранжерею на день рождения что нужно подарить? Цветок или статуэтку или что-то. Постепенно дом и двор стали обживать животные и птицы. Сегодня здесь живут черные и белые куры брамы, фазаны, декоративные маленькие куры, канарейки-пивуньи, кошки, мудрая сова, семья павлинов, немалое семейство декоративных кроликов и белочек. Утром я встала, посмотрела в окно. У меня под окном стоит клетка с белками и с зайчиками. Я на них посмотрела, они бегают. У меня уже настроение улучшается, все. У каждого из питомцев своя история прихода в этот дом. Принесли совенка маленького, тоже нашли где-то из гнезда. Уже знают, что я не отказываюсь. Я его тоже вырастила. Сейчас он сидит у нас уже лет 5, наверное. Также в этом доме дружно живут собаки. Порода одной из них – шицу, а зовут ее по-русски – Жужа. Эта маленькая собачка трепетно относится к хозяину. Только представьте, каждый день в 12 часов дня она сидит на одном и том же месте и ждет его с работы.
Жужа, иди ко мне. Жуженька. Жужа. Вот так она ко мне идет. Но, как выяснилось, такой живой уголок нравится не всем. На протяжении долгих лет у семьи Храпаченко с соседями были вполне хорошие отношения. Эти люди прекрасно знают увлечения хозяина дома. Но буквально недавно начались постоянные жалобы со стороны соседей. 2-метровый забор. Они все время к нам заглядывают, просто все смотрят, что у нас, как у нас. Хотя я, например, ни в один двор не заглядываю никому. Когда были кролики под забором, там, где они живут, может быть, конечно, их это раздражало. Но сейчас у кроликов мы оттуда забрали, там вообще сидит одна сова. Я не знаю, чем она может им не нравиться. Вот. От нее нет ни отходов никаких, ни запахов, ничего. Ну вот, очень такие странные люди. Некоторых животных и птиц семье Храпаченко пришлось раздарить друзьям и близким, дабы соседи успокоились. Например, маленьких уток-пекинок пришлось продать за бесценок. Ну, такие интересные начинают в этом бассейнике в маленьком плавать, кувыркать, нырять. Ну, очень забавно. Летом этого года семью Храпаченко даже наведали незваные гости. Соседи вызвали целую комиссию для проверки. И тут у нас вообще ходили делегации, и из милиции приходил участковый, и из СЭС, и из ветеринарной службы. Вот все проверили, что у нас много собак, что у нас кот еще есть. Вот. Ну, какое решение? Ничего, СЭС сказала, что все нормально. Все у нас содержатся они все в хорошем состоянии, все живы, здоровы. Вот. Да, вот всех привили, у всех паспорта есть. Так что даже этим ветеринары, даже курицам брали у них кровь на анализ, и это все проверили, все нормально, все хорошо. Так даже мне прямо не по себе было, как они кровь брали. Вот представляете, из вены у курицы. К счастью, на сегодняшний день жалобы от любопытных соседей не поступают. Муж и жена по-прежнему каждый день ухаживают за любимыми питомцами. Кстати, в этом году они отметили 53-ю годовщину совместной жизни. Еще учась в 8 классе, Юрий Георгиевич пообещал своей избраннице, что построит для нее зимний сад. Теперь он с улыбкой говорит, что хоть и через полвека, но обещание выполнил. Также Юрий Георгиевич много лет коллекционирует оружие, часы, чай. А одна из комнат дома украшена картинами, многие из которых копии работ великого Айвазовского. Здесь и волнующее море, и уходящие в неизвестную даль корабли, и красота скалистых берегов. Мы жили в Феодосии, учились, школу там закончили. И у нас была учительница, она водила нас на экскурсии в картинную галерею, и там она нам рассказывала очень интересно. Она была сама из Москвы, и вот она нас вводила в курс вот, живопись, все искусство, она все рассказывала, было очень... И мы почему-то любили это все, нам было интересно. И вот с тех пор у нас как-то вот Айвазовского, когда увидим картины, ну, они нам близки по духу. На достигнутом Юрий Храпаченко останавливаться не собирается. В планах развести грибы и, конечно, дополнять оранжерею новыми цветами, а живой уголок – новыми питомцами. В этот дом часто приходят друзья и родственники с детьми. Детвора с восторгом наблюдает за этими милыми созданиями. Да и взрослым полезно почаще общаться с природой. Не зря в советские годы были специальные комнаты психологической разгрузки с аквариумами, птицами и многочисленными растениями. А в мире сегодняшнем, где практически каждый человек страдает от депрессий, такие комнаты просто необходимы в каждом учреждении. Конечно, не каждый имеет возможность создать такую красоту у себя дома, но дело ведь не в количестве экзотических растений и стоимости животных. Общаться с природой можно и вне дома. Например, выйти хотя бы на час в наш городской парк, вдохнуть свежий воздух,
дотронуться до коры старого, могучего дерева, которых здесь немало, почувствовать свое единение с природой. Поверьте, в эти секунды вы забудете о своих ежедневных проблемах и обидах. А может, после таких ежедневных прогулок и вовсе они вам покажутся такими мелочными. С вами была передача «Наши соотечественники». Совсем скоро я познакомлю вас с новыми героями и их невероятными историями. До свидания.